Прошел уже год с тех пор, как государственная политика Украины в области кинематографии изменилась. Уже сделаны какие-то серьезные шаги. Во-первых, государство повернулось лицом к участникам рынка, кинопроизводителям, кинодистрибьюторам. Делаются хорошие коррективы законодательства, которых, скажем так, хромало на протяжении 20 лет. Это и налоговый кодекс, который был принят, который подразумевает достаточно серьезные льготы в области кино. Это и работа над новым законом о кинематографии. Это и работа с объектами, которые, к сожалению, в достаточно упадническом сейчас состоянии находятся в нашей стране. Это киностудия Довженко, Одесская киностудия и прочее, прочее, прочее. Для примера, Верховная Рада наложила мораторий на продажу Одесской киностудии. Решение этого вопроса будет в перспективе, но то, что государство это сделало, это уже показатель. То есть объекты, грубо говоря, из-под носа не исчезают. По каждому объекту идет серьезная работа. В целом по кино есть, наверное, сейчас самая главная проблема и задача. Если такая организация, как Индустриальный телевизионный комитет, имеет место быть в нашей стране, да, то аналогичной организации в кинопроизводстве, к сожалению, нет. То есть дистрибьюторы никоим образом не объединены, кинопроизводители не объединены. А если мы говорим о создании серьезной индустрии, серьезной отрасли, да, то подобные организации очень способствовали дальнейшему выдвижению. По той причине, что мы с вами понимаем, что новая политика государства направлена на дерегуляцию и на максимальное, скажем так, на максимальную свободу деятельности в кинопроизводстве в том числе. Соответственно, Госкино могло бы подобной организации, такой как, не знаю, Ассоциация кинопроизводителей, делегировать часть своих полномочий, потому что новое Госкино не жадное, не такое, как было раньше, да, но другое, оно более открыто, но пока этой организации нет, мы регулярно устраиваем круглые столы, общаемся, эти круглые столы вносят коррективы и в законодательство, и в государственную политику. По результатам этих круглых столов, вот, я думаю, что всем известно о подписании соглашения между Украиной и Францией в Каннах и прочие подписания будут. То есть на данном этапе Госкино пытается на своей базе объединить участников рынка и игроков рынка. Да? Было бы хорошо, если бы они объединились сами и делегировали там полномочия какому-то одному человеку, грубо говоря, который бы регулярно вступал в дискуссию и помогал государству щупать почву, понимать рынок изнутри и идти к светлому будущему украинского кинематографа.